Здравствуйте, меня зовут Лариса Левинская. Принимаю участие в марафоне Анны Карелиной «Продать за 60 секунд», выполняя одно из заданий второго дня марафона. Пожелайте мне удачи, не захлебнуться собственной слюной. Читать я буду для вас небольшой фрагмент из романа Федора Михайловича Достоевского «Братья Карамазовы». Третий сын Алеша. Было ему тогда всего 20 лет. Брату его Ивану шел тогда 24 год, а старшему его брату Дмитрию 28. Прежде всего объявляю, что этот юноша Алеша вовсе не фанатик, и, по-моему, по крайней мере, даже и не мистик вовсе. Заранее скажу мое полное мнение. Был он просто ранний человеколюбец, и если ударился на монастырскую дорогу, то потому только, что в то время она одна поразила его и представила ему, так сказать, идеал, исхода рвавшийся из брака мирской злобы к свету любить души его. И поразила за его эта дорога лишь потому, что на ней он встретил тогда необыкновенное, по его мнению, существо, нашего знаменитого монастырского старца Зосиму, которому привязался всего горячую первой любовью своего неутолимого сердца. Впрочем, я не спорю, что был он и тогда уже очень странен, начал даже с колыбели. Кстати, я уже упоминал про него, что, оставшись после матери всего лишь на 4-м году, он запомнил ее потому на всю жизнь, ее лицо, ее ласки, точнее, как будто она стоит прямо передо мной живая. Такие воспоминания могут запомниться, и это всем известно, даже из более раннего возраста, даже из 2-летнего, но лишь уступая всю жизнь как бы светлыми точками мрака, как бы вырванными уголками закромной картины, которая все погасла и исчезла, кроме этого только уголочка. Так точно было и с ним. Он запоминал один вечер, летний, тихий, отворенное окно, косые лучи заходящего солнца, косые-то лучи запомнились более всего. В комнате в углу образ, под ним зажженную лампадку, а продолжен на коленях рыдающий, как в истерике, со взвизгиванием и скрикиванием мать свою, схватившую обе руки, обнявшую крепко, до боли и молящую на него Богородицу, протягивающую ему как из объятий своих обеими руками и обушу как бы под покров Богородицы, и вдруг взбегает нянька, вырывает ему испуги. Вот картина. Алеша запомнил лицо своей матери. Он говорил, что было оно испепеленное, но прекрасное. Судя по тому, сколько мог он припомнить, но он редко кого любил проверять это воспоминание. Вот таким образом, каждый день, читая по одному листику с пробкой винной во рту, можно прекрасно улучшить свою дикцию, чего я вам желаю. Благодарю за внимание.